Так, река Бурульча. Александр показывает нам мастер-класс по розжигу костра. Александр, скажите, а что вы делаете сейчас? Ищу сухие ветки. Сухие ветки. Строить из них микроколодец. А вы не подскажете, какая хитрость есть в добыче этих сухих веток? Здесь главное что? Обеспечить доступ кислорода к огню. Ваше кострище такими характеристиками, к сожалению, не обладает. Ему нужно временно... Сейчас я сниму вот это. Да, конечно. Ну да, я понял. Временно раскрыть. Убрать эту заслонку каменную. Заслонка уж больно велика. И еще навалили очень толстые прутья на низ. Это большая ошибка. Сейчас она высохла, он быстро распали. Да. Это очень толстые. Для первого Покажите, какие не надо брать. Покажите нашим подписчикам, что не надо. Для первого розжига вот такие я не рекомендую. Не рекомендуется. Хорошо. Такое, да. Понятный перец. Так. На низ Исключаем. газету. Делаем. Вы делаете своеобразный труд. Газету я рекомендую смять, потому что между Иногда в туалет, листьями такое тоже образуется сминают. кислород. Хорошо, Если мы положим такую, то будет неплодотворно, она не будет гореть должным образом, правильно? доступа кислорода нет. Поленчики Так, Необходимо салат снять. надо, да? Лёш? Ага. Заснимай его. Мы, значит, снимаем. Так, сминаем ее. Помельче. Я рекомендую- Помельче. Покажите, пожалуйста, нашим телезрителям, каким образом вы мельчите наложили- дровишки. Вот вы наложили коры, вот потрогайте ее консистенцию, потрогайте прям. Сыровато, не правда ли? Ну, да, вы знаете, она очень плотная и Очень сырая. сырая, да, она мешает. Доступа кислорода нет. Ну, да. Теперь мы выкладываем колодец. Аккуратненько выкладываем, Да, да. мелкий труд нам в помощь, как говорится. Вот так, оно будет параллельно греться от бумаги и сразу же подсыхать. Характерный. Александр, а что за банки у вас там свеженькие, я смотрю, лежат? А где? Это не наши, вы знаете, это мы шли по лесу и собирали. Собирали, да? Это не Я наши, понял. да, мы Да. уничтожаем. Да, я понял. Мы все уничтожаем. Да. Берем параллельно. Вот, а Сергей, вы обучаетесь, да? Я смотрю. Да, мы обучаем. Как правильно развести костер в сырых условиях? Сидим и наблюдаем. Не могу их назвать сырыми. Запоминаем алгоритм. Алгоритм действий. Она должна... У вас должны под рукой быть сразу же готовые веточки, которые, когда костер разгорится... Саш, а можно ли использовать сухую траву? Можно, но, к сожалению, ее нет. Нету, да, на сегодня нет. Нужно было идти, собирать на плато, но мы этим не занимались. Мы опытные походники, нам это не нужно. Это Саш, для начинающих. Александр, а подскажите, как вы будете разжигать